У четвер, 4, 4 квітня, до жовтих вод завітала делегація із Польщі. З метою обміну досвідом серед делегантів були Радослав Рублевський, директор обласного відділу загальної освіти міста Гожу Великопольський. Томаш Плута директор 2-го загальноосвітнього ліцею міста Гожу Великопольський. Мацей Рембач, директор першого загальноосвітнього ліцею міста Менздежич. Аннета Газинська Хвоздик, вчитель другого загальноосвітнього ліцею міста Гожу Великопольський. Та Гражина Булах, вчитель першого загальноосвітнього ліцею міста Менздежич. По закінченню засідання круглого столу, яке відбувся в актовій залі природничого ліцею, де і було знайомство з польськими делегантами, гості відвидали уроки, під час яких спостерігали за особливостями навчального процесу, методичною роботою та роботою фахівців ліцею. На другий день візиту польських гостей знімальну групу телекомпанії «Жовті води» було запрошено до третьої школи, де на той час перебували польські освітяни. Директор обласного відділу загальної освіти міста Гожу Великопольський Ядослав Рублевський раду поспілкувався с нами. Пан Радослав, скажите, пожалуйста, почему мы выбрали именно наш город для своего визита? Я спрашиваю, это не случайно, потому что часто к нам приезжают иностранцы. В том году была такая же делегация с Францией. Почему именно «Желтые воды»? Мы выбрали «Желтые воды», потому что господа Мороз связались с нами в Гожуве Великопольском. Как оказалось, эти люди уже на протяжении нескольких лет живут и работают в Польше, в Гожуве. Они есть жителями «Желтых вод», и мы согласовали с ними вопрос приезда, визита в Желтые воды. Впоследствии мы связались с директорами школ, с властью городского совета, которые с удовольствием пригласили нас сюда для дальнейшего сотрудничества. Сейчас мы узнаем Желтые воды. Нам интересно узнать о системе образования. И вопросы системы образования Желтых вод и Украины в целом обсуждаются сейчас именно в Желтых водах. Хочу еще добавить, что не каждый может прийти к нам и пригласить нас сотрудничать с учебными заведениями. Как оказалось, в процессе общения в желтых водах есть учителя, которые заинтересованы в сотрудничестве, которые могут нас чему-то научить, с которыми мы можем поделиться опытом, которые достигли чего-то в области образования. Поэтому это вызвало у нас интерес, и мы решили приехать в желтые воды. Анна Радослав, а в каких учреждениях вы уже были и что вам понравилось больше всего в них? Вчера мы были в лицее и могли присутствовать на ознакомительных уроках математики, биологии, украинской литературы и химии. Мы также ознакомились с разными методиками обучения. Сегодня сейчас мы в третьей школе и мы смотрим на работу учителей и учеников. Нам интересно увидеть их работу с талантливыми и одаренными детьми. Мы знакомимся с их методами. Обучения и нам обещаю, это очень интересно. И Какое впечатление произвела на вас третья школа? Это особенная школа. Здесь учится даже мой ребенок. Здесь особенный подход к детям. Вот. Вы почувствовали это? Конечно. И вчера в лице, и сегодня в третьей школе мы обратили внимание на то, как учитель обращается к ученику. Самое важное, что ученик является центром внимания, и учитель уделяет ему очень много внимания в процессе обучения. Очень важно то, что ученики рады учиться в этой школе, они очень активны, они горды тем, что они учатся именно в этой школе. Видно, что на уроке им интересно, они принимают активное могут, участие, они стремительно сплашать, готовы аж, отвечать аж, аж на заданные с вопросы с и, с с и решать поставленные задачи. И, за и, и также мы можем увидеть, что в каждой душу школе душу своя участие, концепция, которую организовывает директор школы. Сказать, школы. В лице господин директор Добровольский и в третьей школе госпожа Хмуренко очень ставят очень ясные цели и очень ясные цели развития школы и образования. Как вы оцениваете методическую работу, которую проводят с кадрами в «Желтых водах»? С педагогами. Оцениваю очень хорошо, высоко, и очень видна очень активная работа и заинтересование в занятиях и в уроках, проводимых учителями. В образовании и в работе с детьми самое важное есть работа учителей. Интерес учителей и nauczycie. их активное участие в, в проводимых мероприятиях мы могли занятия, увидеть и в лицее, и в третьей школе. И это и очень важно, отзывающий. потому это что, это что это важно, отношение учителя делает ученика настоящим, настоящим министром. Благодаря таким учителям дети в будущем создают себе какие-то идеалы. И я очень надеюсь на то, что именно эти учителя, для, являются начале, их авторитетами в, авторитет. в будущем. Расскажите, пожалуйста, еще немножко о себе. Чем вы занимаетесь? Кто вы? потому что жетонцам будет интересно узнать. Походзвы я родился из... в Гожеве Великопольском и сейчас проживаю в, там. В учился на факультете историческом в Щецине. По После обучения в, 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 в институте, лицеум, в, в, институте в я вернулся в, и, и начал работать в четвертом лицее общеобразовательном. Позже как и работал как консультант и как помощник в сфере обучения с директорами и учителями школ. Для начала их учил истории, а потом обучал, старался им помочь в обучении интеграции европейской и других стран. Некоторое время занимался написанием проектов, которые были финансированы через Европейский Союз. Благодаря этому и благодаря интеграции я мог увидеть и узнать Европу. Очень много раз брал участие во всевозможных международных семинарах Европейские, Друзья, и европейские, и также с, с визитами ездила в другие страны. Поэтому очень хорошо понимаю, что на Европу нужно смотреть całościowo. в общем. И, и мы не рассматриваем не только Европу, которая уже сформирована, страны, а также смотрим на наших соседей и на наши друзей с Украины. С Украины. И поэтому, если мы можем найти общий язык, а самый легкий язык – это язык в образовании, мы начинаем для этого встречаться, вместе организовывать, и, и сотрудничать. Есть, как, да, и это как раз в связано в с тем, почему, почему мы именно заинтересовались в желтыми в водами в и окружением, окружением желтых вод. Именно я работаю в отделе образования, образования в Кожево-Великопольском и выполняю обязанности вице-куратора в воеводстве Еще занимаюсь делами международного сотрудничества. А какой след оставят желтые воды в вашей душе? Забудете вы этот визит или будете помнить? Для меня это очень важно. Уверен, что я не забуду этот визит. И, конечно же, как и здесь, в Украине, так и в Польше, я хотел бы поделиться увиденным со своими коллегами и опытом работы украинских коллег. Очень много мы учимся в момент пребывания здесь. Также понимаю я, что я могу внести свою лепту в развитие наших отношений про роботу круглого столу, який відбувся на базі ліцею, дивіться у наступному випуску програми «Місто» на каналі Жовтеводы.